Муха раздувает костер. Вообще, ребята. Квадро дует костер. Вообще. Муха будет взлетать с меня. Летела муха. Муха. Вообще. Муха, короче, костром занялась. У мухи край. Ой. Блин, мне приходится ходить. О. Муха раздувает костер. Вообще, ребята. Квадро дует костер. Вообще. И улетела. Куда-то ввысь. Да, дальние берега. Да чего-то. 33 метра сейчас. Да. Всего 48 метров. 55. 48. Оттенок есть. 150 метров. Да. Вообще класс. 200 метров до реки. Плес, все видно, перепады глубин, рельеф, что где находится. Плотины Боброви, все видно. Плотины Бобра. Это отвлечение, мы долетели. Ну, видно, да, все четко. Боброви, плотины, все. Слияние рек. Да. Таймень я даже вижу. Ленка, стая хорюзов. Вообще. Река пошла, примыкающая. Вот Кривун, Береза. Это место называется Береза. Дальше яма идет. Вот это яма. Вот там яма. Это яма. Дальше место мельница, я боткаю. Вот первая яма пошла. Первая яма, переход. От первой ямы сейчас пролет ко мне. Сейчас посмотрим, где вторая яма на этой реке. 130 метров. Не долетел пока. А вон там, где были, да, вот тот просвет имеется. Ну, он за третьей ямой, на второй яме. На второй яме. Не, вторую яму еще, да, и лететь. Все, домой полетели. Полетели домой. Вот речка большая. Разворачиваемся. Видим тайгу. Ну, как для лесозаготовителей, как говорится, бескрайний край. Делай деньги. Так, это что? Это вот слияние. Слияние, ну, это остров тот. А вон там Боброви плотинки, вон те пошли. Вот третья река, короче, вверху. Вот, это обводка. Внимание! Низкий заряд батареи. Ну все, тогда полетели вниз. Ага. Ну, хуйня. Тут тоже вон как идет. Поворот резкий по Бобровым плотинам. Ну, пересечения нет, ну. Вот он, Пихтово. Да, Пихтово, вот. Речка Пихтовая. Где нам-то найти себя? Нам по Пихтовому иди. Мы вверху Пихтового. Вот вверх. По Пихтовому иди. То есть, не, ты в сторону полетел, Иван. Пихтово, короче, получается справа. То есть вот туда, к этому балансу. Вот тут мы. По Пихтовому. Не торопись, спокойно. Летим домой. Да, домой, короче, функция была куча. Где батарея? На телефоне или где? На самом квадрике? Да, его уже слышно, он уже прилетел. Сейчас я посмотрю вверх, он уже прилетел.
Но он что-то сбоку находится. Да вот они мы. А? Над нами на колени. Приземляемся. Ага. Функцию домой включить. Ага, вот он. Вот он, ребята, смотрите. Муха к нам прилетела обратно. Вот оно, это же человеком сделано. Как это выполнено было? И ничего не понятно. Четко идет на посадку. Ты просто функцию домой включил? Да. И лов у него. Костер подуем, чтоб раздувался. Костер раздувает. Квадрик костер. Офигенно. Иван его домой заберет. Лады домой.